Приветствую вас, друзья, в игре The Queenfall. В предыдущем видеоролике, которое было посвящено прокачке ремесла, я вроде как заикнулся о том, что покажу, где я прокачивал горное дело и добывал железо, уголь и серебро. Уголь и серебро нужно было очень много, из-за того, что я крафтил щиты, да, я показывал. Не помню, как они называются, но там, в общем, нужна была сталь и серебро. Вот. И я тогда сказал, что я вам покажу свой маршрут. Вот, я вам сейчас этот маршрут продемонстрирую. Алтари у меня находятся рядом с Ларкбостом, где мы живем с Индиго. Вот два алтаря. И они достают вот до этого места. Здесь, значит, лагерь странников на восток. И вот, давайте я вам покажу свой маршрут. Вообще, таких маршрутов можно, в любом месте на карте найти. Пользуйтесь онлайн-картой и как бы сами маршрут отрисуйте себе и используйте. Вот я вам покажу сейчас свой собственный маршрут. Смотрите, я начинаю вот здесь, добываю серебро раз куча, 2 серебро куча, потом бегу к морю, 3 серебро куча, здесь уголь, серебро, потом вот здесь серебро, железо, возвращаюсь вот сюда, вот бегу, уголь собираю, потом здесь уголь. Здесь, да, тут еще железные кучи, я железо тут не отмечал. Железо, вот уголь, потом опять уголь, серебро, потом вот этот уголь, тут тоже куча железа, потом вот здесь серебро, там еще медь, железо, и обратно возвращаюсь. Короче, вот такой вот маршрут. Отсюда вот так, сюда, потом вот так, сюда, сюда, и вот сюда к дороге, и обратно возвращаюсь. Значит, запустил я, да, вот у меня благословение Аностии, плюс я взял на 40%, видите, профессиональный опыт получения там за 2 миллиона статуй, плюс использовал эликсир мастера, осталось 4 минутки у меня уже. Запустил там все, плавильню, все процессы запустил, и начинаю вот, значит, с этой серебряной кучи. Покажу просто быстренько свой маршрут. Вот я, во-первых, здесь прокачивал горное дело и добывал серебро и уголь, чтобы кузнечное ремесло качать. Вот эти щиты, я, как сказал, крафтил. Там очень много нужно стали и серебра. Предыдущее видео посмотрите по прокачке ремесла. Я там вам показывал, там, как эти щиты называются. Вот здесь, значит, собрал 2 кучки серебра и бегу к морю. Везде здесь уже можно на лошади. Со мной питомец, который ускоряет добычу. В принципе, я уже отметки здесь никакие не ставлю, потому что я здесь бегаю уже несколько дней. И я просто все, уже наизусть выучил свой маршрут. Я просто бегу и все, я уже знаю. Здесь собираю серебряную кучу. Дальше сейчас серебряная куча слева, но я еще забегаю вот за обсидианом. Он не нужен, но для прокачки ремесла я его брал. Вот смотрите, горное дело, видите, там он капает 725. Потому что бафы понабрал. Так, дальше серебряная куча. Сейчас зима, а летом хорошо видно эти серебряные кучки, они так, высвечиваются, они издалека видны. Потерял я его, вон она. Белое на белом плохо видно. Видите, мне опыт капает, я там запустил кулинарию, запустил. На механическом верстаке там у меня крафтится. Плавильни, 3 плавильни работает. Алхимию там поставил делать. И кузнечное дело, у меня там щиты крафтятся. Я уже один забег сделал, наверное, там уже... вон, видите, плавка идет. А щиты, наверное, уже скрафтились. Пока я бегал, надо снова в Ларкбост протонуться. И поставить кузнечное дело. Я предыдущее видео снимал, я там сказал, что все, я уже закончил этим заниматься, прокачкой ремесла.
Ну, до какого уровня хотел, до туда и прокачал все. Поэтому сегодня вот, наверное, последний забег только для того, чтобы вам продемонстрировать вот место и как я собираю. Значит, там собрал, сейчас вы видели, серебро, бегу дальше вдоль моря. Здесь 3 железные кучи. Потом поверну налево, там вот уголь. Пользуйтесь онлайн-картой, посмотрите, где больше всего того ресурса, который вам нужен. Ну вот если вы будете, как я, качать, вам понадобится опять-таки серебро и уголь. Ну железо-то везде полно. Вот, а уголь с серебром не везде полно. Вот. Ну, можно найти эту карту, посмотреть и прочертить свой маршрут. Сперва ставите метки. Первый день бегаете по меткам, а потом уже на автоматизме. Уже метки не нужны. Вы уже знаете, куда что бежать. Вот видите, я собрал уголь, поворачиваю и вдоль моря бегу опять на восток. Там еще одна куча угля. Когда я первый раз бегал, я вот открывал карту, смотрел, ага, вот метка, видите, вот метка, вот метка. Я вот так вот ориентировался. Но через день уже метки мне были не нужны, я уже знал. То есть в общей сложности, ребятки, я здесь намотал, наверное, ну не знаю, кругов сколько. Ну несколько десятков кругов. Может около 50 кругов где-то намотал. Поэтому уже все на автоматизме. И, конечно же, это уже очень это сильно надоело. Я этим занимаюсь, наверное, 5 дней. И за 5 дней мне это так надоело, что я вот все решил, все, последний забег. Я хотел кузнечное ремесло поднять до 35. Я это сделал. Вот прямо сейчас. У меня уже 35. И горное дело решил поднять до 62 уровня, чтобы этот адамантит собирать. Вот, 62, все. Мифрил мне не нужен, поэтому все, я больше не буду качать вот до 62. И кузнечное я хотел прокачать до 35, там, чтобы делать броню на 75 уровень. Все, я своих целей достиг, больше уже не буду этим заниматься. Да, вот у меня закончился эликсир мастера, я сразу раз, оп, снова его выпил, видите, 10% прибавочка. Так, здесь я собираю еще одну кучу угля и бегу на север. На север, на северо-запад. Здесь сейчас по пути попадутся железные кучи. Я на карте не отмечал железные кучи, чтобы не засорять. Вот здесь железо. Одна куча и вторая. Железо тоже нужно для стали. Сталь там железная руда и уголь. Нет, сперва из железной руды делайте металлические слитки. Сейчас бегу к угольной куче. Делаете металлические слитки, а потом металлические слитки плюс уголь, получаете сталь. Стали очень много надо. Даже если вы там будете качать через другие щиты, там есть сталь и золото. Но золото в пустыне, а угля в пустыне нет. Так, вот смотрите, эту кучку я собрал, да, где я есть. Да, теперь я бегу, вот здесь серебро и уголь. В пустыне нет серебра. Там золото, поэтому... А здесь, видите, я собираю и уголь, и железо, и сразу серебро. Вон, кстати, серебряная кучка. Да, я немножко повернул, я к углю бежал. Ну, сейчас зима, плохо видно. Летом их хорошо видно, они издалека видны. Так, здесь уголь сейчас собираю. Потом поверну налево, там будет железо. Вон отсюда видно. И... вот этот мой круг, он занимает, ну, где-то примерно около 10 минут. То есть таким образом, что я когда прибегаю на старт, откуда я начал, там серебряные кучки уже начинают вылазить. Ну, буквально они прям на глазах появляются. То есть не приходится ждать. Я не трачу время. Так, все, маршрут продуман. Его можно было удлинить. Вон горное дело 63 уже. Его можно было удлинить, потому что тут еще в других местах есть... кучки. Но тут уже тогда надо будет на лошади ездить. И так вот приходится. Сейчас вот едем на север уже на лошади. Вот смотрим. Вот здесь, да, вот здесь вот угол.
Сейчас едем туда, к углю. Да, по пути будут попадаться еще и железо. Да, иногда он встречается еще, видите, он медь встречается. Но медь уже не нужна, поэтому ее можно не собирать, но для прокачки соберем. Вон там, кстати, железные кучки. Но меня интересует уголь. Вот он. Кузнечное ремесло уже перестало идти, потому что щиты уже накрафтились. Вот я делаю 2 круга, вот эти 2 круга, и портуюсь в Ларкбост, потому что, во-первых, у меня инвентарь забивается, груз, ну, видите, уже 133. Во-первых, инвентарь забивается, а во-вторых, за эти 2 круга у меня там и руда выплавляется, и щиты делают. То есть мне нужно сейчас там идти. Так, ну вот оно, кстати, еще железо с этим. Для прокачки можно и этот медную жилку тоже добывать. Количество опыта идет одинаково, что с руды первого тира, да, там железо, уголь, что с руды там, ну, скажем, второго тира, серебро. Одинаковое количество опыта идет. Так, теперь бегу вот к дороге, отсюда видно кучку серебряную, ну, на белом не видно, а летом ее видно, вон она около дороги стоит. И на этом круг завершен. Ну, по-моему, там уже у меня только выплавка осталась, да? Алхимия уже все сделалась. Кулинария тоже приготовилась. Здесь еще обсидиан, тоже для прокачки пойдет. Так, и вот это собираем. Все, вот это уже это финиш. Все, вот здесь вот уже финиш. Здесь я сажусь на лошадь. Вот с этого места. Значит, смотрите, как я начинал. Вот с этих 2 серебряных куч. Вот сюда, сюда. Потом вот здесь. Вот уголь, вот это я все собирал. Потом вот эту кучку и вот на дальнюю. Здесь, кстати, черная мамба. Ну, если ядовитую железу надо. Все, теперь я еду вот к этим 2 серебряным кучкам. И я думаю, сейчас я к ним подъеду. И они уже там стоят. Либо прямо на глазах будут появляться, либо уже они там есть. Есть более эффективный способ прокачки горного дела и добычи руды. Это в Даркмарская лощина. Тоже видео я снимал пару дней назад. Мы с Индиго туда ходили. Но там гномы 100 уровня. Поэтому там нужно либо быть сотом, то есть мобов там надо еще убивать. Либо тактика такая, что один бегает за собой мобов уводит, а второй в это время ходит, собирает руду. Там очень ее много. Ну, посмотрите видеоролик, если кто не смотрел. Но там большая конкуренция. Когда мы там были, там бегали игроки. То есть велика вероятность того, что вы туда придете, а там уже игроки бегают, эти кучки руды собирают. Поэтому... Ну и там, говорю, нужно вдвоем, чтобы один мобов уводил, а не 100 уровня. А второй в это время собирал. Ну там руды море. Там ее просто море. Все. Вот здесь... Это я уже как бы пошел по второму кругу, видите? Это сейчас уже будет второй круг, но... Вес 147. Вернусь сейчас в Ларкбост, потому что у меня там уже закончилось щиты делаться, и выплавка, по-моему, там уже тоже, наверное, на исходе. Короче, вот, смотрите, еще разок, последний раз показываю. Значит, это где лагерь странников, и вот здесь, по дороге, здесь синий круг, и вот такое вот место. Я сейчас уже делюсь, потому что я уже все не буду бегать, не буду этим заниматься. Так что, ребятки, приходите. Я вот здесь прокачивался. Ну, рекомендую. Если есть в другом месте, ну, пожалуйста. Ну, вот я здесь это делал. 2 серебряные. Вот тут еще серебряная кучка. Ну, удлиняет круг. Вот, серебро, серебро. Потом сюда к морю серебро. Здесь еще серебро. Здесь еще к морю. То есть тут сколько серебра? 1, 2, 3, 4, 5... 6
и около дороги 7-я. 7 куч серебра. Угля здесь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 куч угля. 7 серебра и 7 угля. Ну и плюс еще железо. Так, все, у меня выплавка не идет. Я возвращаюсь в Ларкбост. Ну, имейте в виду, что алтари должны доставать. Вот с этого красного круга алтари как раз 5 километров вот до сюда достают. Они как раз вот до воды тут 5 километров. Вот такой вот забег. Вот так вот я последние 5 дней прокачивал ремесло. Ну, горняцкое дело прокачал до 62-го, ну, как хотел. И кузнечное дело до 35-го тоже как хотел. Прокачал. Так, ну и давайте посмотрим, сколько я вот... Я сделал 2 забега. Наверное, тоже вас интересует вопрос, Рома, насколько ты накопал. За 2 забега, значит, железо 1000, а вот еще 1500, серебро 720, ну, обсидиан не считаем, это тоже не считаем. Обсидиан 720, уголь 564. Вот такие вот результаты. Но это я делал с благословением Аности. Если без него, то вы получаете в 2 раза меньше. Потому что, видите, здесь двойной сбор древесины и руды. Поэтому вот за 2 круга это у меня заняло, ну, где-то 15-20 минут. Вот столько ресурсов. Все, я вернулся в Ларкбост. Захожу в дом и снова ставлю все на выплавку. И снова портуюсь туда, и снова круги. Вот я так вот последние 5 дней вот этим занимался. Взял бафы, воткнул все сюда, поставил. Вот. Железо. Бам, вот 297. Оп. Здесь что у меня плавилось? Здесь сталь плавилась. Так, ну вот здесь сейчас серебро запустим. Бам. На 3-й печке, ну давайте медь, я собрал маленько. Так, давайте я вам покажу, какие щиты. Ну, я в предыдущем видео показывал, вот какие я делаю. Щит последнего воина я делаю. Здесь, видите, нужна сталь и серебро. Это на 20, после 25-го я стал вот эти щиты делать. До 25-го, где-то с 21-го я вот это делал. Золото. Но золото я не добывал, я его купил. Вот. С 21-го, ну, до 21-го качал вот на простых щитах, здесь железо и доски. А потом до 21-го вот на таких щитах, а с 21-го и выше, ой, с 21-го по 25-й вот на этих щитах. Тьфу ты, что я говорю? С 21 по 25 щиты свалены, а уже после 25 уровня щиты вот эти воины. Ну, а дальше качать, тут есть еще, ну, дальше уже, видите, дороже щиты. Но тут уже адамантит, это уже тут все дорого. Мифрил уже тут, видите, нужно. То есть дальше, если качать. То есть, если бы я дальше качал, я бы все равно продолжил. Разница небольшая. Тут 70. Здесь всего 5 очков разницы, но ресурсы, смотрите, какие-то нужны. Поэтому мифрил, адамантит, это все, кобальт, это все, блин, дорого, это все дополнительно. Поэтому качать вот на этих щитах последнего воина сталь, серебро и шуруете там до того уровня, который вам нужен. Я хотел до 35-го, все, на этом останавливаюсь, больше не буду. Так, ну, тут тоже у меня все закончилось. Про это я уже не буду говорить, потому что относительно всего ремесла я снимал отдельное видео. Называется прокачка ремесла. Смотрите. Все, ребятки, где добыть серебро и уголь и мой маршрут я вам продемонстрировал. Надеюсь, будет полезным кому-то. Ну, тому, кто живет вот в восточной части карты, в Ларкбосте. Вот здесь вот в Ларкбосте, там, если вы живете, или
на юге, в Неароне. Вот это вот место. Самое такое... Ну, не самое, просто я его нашел, я его маршрут проложил. Можно другие места поискать, ну вот я вот здесь нашел. Все, ребятки, благодарю за внимание. С вами был Роман, игра The Queenfall. Мы пока еще с Индиго играем. Всем пока.